дорогие друзья, Капитан мамочка. Рабочий день, товарищи, еще сидим вообще. Музыка громко, непонятно. Мне там сказали концерт у вас. У вас на концертах безобразие происходит. Я вам должна сказать, мы ну, с доченькой были у вас, с моей девочкой наглядно. но на концерте. Боже, что мы, доченька, иди сюда. Иди сюда, золотая моя, где ты есть? Иди сюда, птичка моя. Смотри. Кто? Ну? Мама, я не помню. Не помнит она. Иди в зал, плодоножка. Сейчас будем искать. На мужиков смотри хорошо, на всех смотри. Сейчас мы его найдем. Концерт у них тут, понимаешь. Смотри. Смотри, сидит этот. Смотри. А всех мужиков смотри. Смотри, сидит, лень, смеется. Этот. Ой, и вот этот. Что ты выдумаешь? Что ты выдумаешь? Иди сюда. Ужас какой-то. Смотри, как он сидит. Посмотри на него. Этот. Нет, мамочка, тут симпатичный был. Это ж кошмар какой, да? Ты же врач, вот это не смейся, тут мужику за такие дела. Я еще вспомнила, мамочка, он кричал. Что кричал, скажи, маме, ушка? Кошмар какой. Мужчина, ну скажите громко, отпусти меня, девочка, я больше не могу. Отпусти меня, девочка, я больше не могу. Этот? Нет. Кто кричал? А этот смеется. И ты смеешься. Мужику за такие дела, между прочим, десятка светит. Молодой человек, десятка практически новая, тонированная, Смотри, ищи. Ой, я вспомнила, мамочка. Он на Гитлера был похож. С усами. Сейчас найдем. сусами, Смотри, нет, это... нет, не ищи не с усами. Нет. Да? Он даже в 4 часа утра напал. Да. Так, а ну иди сюда. Давай тут поподробнее. Давай. Что он с тобой делал? Рассказывай маме. Ну, ну мамочка, смотри. Ты сколько лет в милиции работаешь? Ой, ну. Но... Вот. Но. Еще ни одного преступления не раскрыла. Ну так. Да? Ну ты представь себе, вызывает тебя начальник милиции ну, к себе на ковер. Ну. И что он с тобой там будет делать? Выросла, девочка. Тут я тебе скажу не десятка. Тут пятнарик. Молодой, красивый, пятнадцатка. Новая с автосалона. Закройте оптом с этой плодоножкой. А ну давай пожестче подними, иди сюда. Давай мы с ними жестче. Сыны, два мужика сидят, иди сюда. Так, молодые люди, на первую, вторую рассчитались? мамочка, мамочка, я по расчету не хочу. Я Мам... по любви, я по любви. Я по Это хочу. кошмар, по любви она хочет. Иди, плодоножка, честное слово. Ты бы запомнила что-нибудь, в чем одет был, как от него пахло. Давайте по маму, смотри, может так, русский лес. Или лакост. Или, знаешь, фуабосы. Да. Шо да? пахло тройным. <рик> да. Может, у него шрам где был, может, хоть что-нибудь был. Шрам. Был. Какой? Иди сюда, смотри. Такой? Да, под носом, вот, смотри. Доченька, это рот. <рик> а я думаю, что-то он в шрам курит. <рик> <рик> не знаю я, ну что, ищи. Надо было его шрам Ага. С Собой нашел всю жизнь. Так любит Рузи. Красота какая. На этом и подходит к концу наше расследование. Идите. Дорогие мои мужчины, сейчас кому эта ваза хрустальная подойдет, то не будет принцем. Она смотри, оп! Попался! Смотри, оп! Попался! Видали дуру, а? Иди! Вот так, знаете, товарищи, живешь всю жизнь, экономишь, ночей не досыпаешь, мечтаешь о чем-то, а тут хлопки и накрывается все вот таким хрустальным вазом. Ой, мамочка, мамочка, вот, бери, вот да,